Ассаламу алейкум. Доброй ночи, вечер. Витаю вас, друзья. Сегодня 8 декабря 2023 года, 20 часов по Берлину, 21 час по Джохару. Друзья, я вас всех сердечно приветствую. Стрим у нас вещает на канале Reality в YouTube и на канале Аслан Арцуев TikTok. Итак, Хамзат, При, республиканец, Ичкерия, Шавик Машуоль, алейкум ассалам. Друзья, начиная стрим, по традиции, я вам расскажу о ситуации в Украине, а вернее о потерях русских оккупантов на территории Украины. На сегодня, на 8 декабря 2023 года, уничтожено 990 оккупантов. Итого их цифра достигла 337 220 террористов, 8 танков, 26 боевых бронированных машин, 12 артиллерийских систем, 20 БПЛА, 30 автомобильной техники цистерны, 3 спецтехники. Слава ЗСУ, слава Украине. И сразу же вчера был День Вооруженных сил Украины, с чем я поздравляю Сбройные силы Украины, всю Украину и всех защитников Украины, которые сейчас сражаются. А также вчера был праздник Ханука еврейский, и всех своих еврейских друзей также поздравляю с этим праздником. Итак, друзья, пишите ваши комментарии, ставьте лайки и распространяйте ссылку на наш стрим, друзья. Пусть больше людей узнают правду. Ва алейкум ассалам, Мустан, машвойло. Адам машал хиль, шавик машвойль. Саха, ва алейкум ассалам. Витаю всех, братья. Так. Республиканец, ты мне ответь, ты Самур, тот прошлый Самур, ты просто у нас в прошлом стриме мы не закончили. Ответь мне, пожалуйста, ты Самур или не Самур тот? Ичкерия деоккупируется, станет союзником НАТО. Это да, республиканец, это да. Мы на это очень надеемся. А ты кто по национальности, если это можно? Салам алейкум, hello from Georgia. Hello, Georgia. Ва алейкум салам, гамаджоба, Сандро. Ясно. Республиканец, ты помнишь, за что тебя, Самура, забанили? Помнишь? И почему ты говоришь о нашей Ичкерии, а не говоришь, например, о своей республике? Тоже интересно. Ясно. Так, еще одна хорошая новость, которую тоже мне надо сообщить вам. Тоже она касается Украины. Дело в том, что наша Германия передала 8 декабря, анонсировала новую поставку военной помощи для Украины. Об этом сообщает на официальном сайте посольства Германии в Киеве. Новый пакет помощи от Германии для Украины содержит одну разведывательную систему Луна-НГ, 10 разведывательных БПЛА «Вектор» с запчастями к ним, 6 машин пограничников, артиллерии калибра 155 мм, 8 грузовиков Цетрос, 100 тысяч аптечка написано, 30 гранатометов МГВ, медицинское оборудование, лекарства. Федеральное правительство Германии поддерживает украинских военных в тесной координации со своими партнерами и союзниками. Эта помощь включает поставки со складов Бундесвера немецкой промышленности, а также совместные партнеры по поставкам, финансируем, среди прочего, инициативы по наращиванию потенциала федерального правительства Германии.
Расходы на финансирование статьи об улучшении мощности на 2023 год составили 5,4 миллиарда евро. В 2022 году 2 миллиарда это было евро, плюс право брать в себя обязательства на ближайшие годы в размере около 10,5 и 10 миллиардов 500 миллионов евро. Эти средства должны идти в основном на военную поддержку Украины. Одновременно с ними будут финансировать пополнение военного имущества для Бундесвера, переданного Украине со складов Бундесвера, а также взносы Германии в Европейский фонд безопасности мира, которые в свою очередь смогут компенсировать расходы стран-членов ЕС по поддержке Украины. Поставки из отрасли, финансируемые инициативой по наращиванию потенциала, поставка частично связана с ремонтными работами, либо производство продолжается. Кроме того, в некотором случае обучение персонала. ЗСУ спасибо за поддержку, говорит, и помощь Немеччине. Ну, Господи, благослови Германию. Знаете, это очень интересно, конечно, все это разворачивается, вот эта ситуация. Извиняюсь. Русские террористы из террористической банды ФСБ вложили огромные просто средства в Германию. Германию подкупали относительно дешевым газом. Германию всячески обхаживали, холили, лелеяли. Но реально, когда угроза стала реальной, Германия сделала свой выбор. И я очень рад этому факту. Если бы Германия, которая столько лет коммуницировала, коллаборационировала с фашистской Россией, сейчас развернулась полностью на 180 градусов, поддерживает Украину, чем я безмерно просто горд, рад. И слава Богу. Потому что в противном случае, если бы Германия пошла бы по тому пути, по которому ей приготовила Россия, то Германия в моих глазах потеряла бы и уважение, и я бы уехал бы из этой страны. И я думал не брать гражданство Германии, в силу разных обстоятельств там было, но я теперь принял решение, что все-таки я возьму гражданство Германии с большой честью, с большой радостью. И самое главное, самое важное, что Германия, которая сейчас фактически является донором Украины, поставляет со своих складов, как мы сейчас читали, вооружение Украины и будет пополнять новым вооружением. И Германия в течение ближайшие 3 года готовится к войне. К войне с фашистской Россией. Готовится она, готовится Польша, готовится вся Европа, готовится блок НАТО. К большому сожалению, я очень рассчитываю, что в следующем году Украина победит, фашистская Россия потерпит сокрушительное поражение. Но дело в том, что вот исходя из всех информационных сообщений, можно предположить, что война, как в самом начале этой войны сказал, не в самом начале, через несколько месяцев после этой войны сказал президент Соединенных Штатов Джо Байден, что до 5 лет эта война протянется. Год прошел, где-то 4 года это еще займет. Поэтому, конечно, хочется, надеюсь, верю, но, по всей видимости, объективные показатели нам говорят, что, скорее всего, война затянется еще минимум на 4 года. И, возможно, через 3 года Россия, которая готовится тоже к нападению на НАТО, совершит свой последний рывок. Как-то есть такой, Проханов есть такой русский фашист, который собирался сгореть в танке на Крещатике.
вероятно, ему придется сгореть даже не в танке, потому что у него пузо слишком большое, он туда не пролезет. Но, наверное, если БМП, да, у него сзади открывается вот эта дверца, наверное, в БМП ему на Остоженке придется сгореть. Ну или в подвале, где будет прятаться. И, скорее всего, вот ситуация вот так развивается. Конечно, это ужасно, это плачевно все. Но мир сам довел вот эту фашистскую Россию до этого состояния, что она посчитала, что ей все можно. Они не просчитали просто, кто такие русские, кто такие ФСБшники, имперцы. И вот мы теперь расхлебываем вот эту недальновидность, в том числе недальновидность той же Украины. Все люди, кто поддерживал отношения с Путиным, поддерживал геноцид чеченского народа на территории Украины, они виновны в смертях сегодняшних украинцев. В том числе они виновны, несут часть ответственности за это. Ведь тогда нужно было это остановить. Тогда к нам снова зашли КГБшные тролли, подхолопные. Конечно, может, это сами холопы, но и их подхолопные товарищи. И знаете, я в прошлом стриме на чеченском языке им уже это говорил, они хотят всеми силами отвлечь внимание от Украины, от ситуации в Украине, чтобы я отвлекался на Израиль, там, на другие там моменты. Как мы полагаем, в Израиле война локальная и, в принципе, освещение очень жестко цензурируется, потому что туда проехать журналистам тяжело. Ну, это другая тема. Поэтому я буду говорить только лишь об Украине. Ну, конечно, я буду и Израиль вспоминать, и говорить, если будут происходить события, конечно, мы будем говорить, но основной акцент мы делать будем всегда на Украину, а тем мудакам, которые мне тут пишут, или же не даже тем пишут, это вообще, как они сами говорят, фигня из-под ногтей. Тем, кто им дает эти задания писать, я вот ему хотел обратиться, кто ты тупой, понимаешь, ты очень-очень тупой. Ту работу, которую вы делаете, отвлекая мое внимание от Украины на Израиль, там еще куда-то, вы так топорно это делаете, вы так глупо это делаете, что ничего удивительного, что ваша страна находится в глубокой яме. Поэтому я тебе лично, который вот этих мудаков мне сюда присылает, писать комментарии, да, кто руководит, разнарядки дает, пишет, что говорить сегодня, заходить мне писать, хочу передать. Ты тоже, во-первых, такой же мудак. Во-вторых, ты тупой. Бабки пилишь, бабки получаешь за все это, а работа у тебя нулевая. Я вас раскусил на второй день, вот когда вы вот эту туфту начали писать. Научитесь работать, мерзавцы. Так, добрый вечер, Анжела, добрый. Так что вот такие вот. Передаю привет тупым мудакам, Дион. Извиняюсь, нормальных людей, бех мобиллешсун, просто этяк. Да цельш церсен, мел олаг, шунцаго, YouTube trouble chat. Да цельш, цаул. Хош язеш, еще гумаец. Хош халкош чуях калум шецош. Хош шен шисвам дел, шенана, да мох, шедек духш нам вор, динна, шедалум духш bona. Отсон, атяк, язебох, шеца, бригает шуцер, фабрика троллей олцуна. Вот эти фабрики троллей получают зарплату. Они есть во временно оккупированной Чеченской республике Ичкерия, они есть в Адыгее, Яблоновский поселок есть такой, Перекатный есть такой, там тоже они присутствуют.
И вот оттуда они в основном, ну, конечно, есть в Питере, их много, у каждого губернатора, так называемого, есть свои фабрики троллей. И есть основные, которые подчиняются именно непосредственно ФСБ. И вот этому ФСБшнику я передаю, что он тупой мудак просто. Обязательно надо, чтобы он узнал. Потому что, когда вы начинаете что-то говорить, может, не сразу я понимаю, к чему вы клоните, но очень быстро я раскусываю, что вы говорите. Поэтому работайте получше. Так, спасибо за подарок, Анжел. Всем спасибо. Так, давайте вашим комментариям, друзья. Перейду к вашим комментариям. Валейкум Жамиль. ГДР это бывшая территория СССР, там была Штази, это типа КГБ. И молва говорит, что Меркель тоже оттуда, и она была заодно с Путиным. Но я бы не сказал, что она была заодно, но то, что пишешь, об этом писала западная пресса, что Меркель имела отношение к Штази. И потомки Штази здесь имеются, но ситуация в корне изменилась. Русские планируют восстановить Советский Союз, территорию вот этого Варшавского договора. То есть подписание Рузвельтом, Черчиллем и Сталиным в Тегеране, по-моему, 43-го года или 44-го, они подписали о переделе мира, какие территории, какие страны будут в их влиянии. И вот тогда произошло вот это разделение. Затем Организация Объединенных Наций официально все это закрепила юридически. И потом, когда уже развалился Советский Союз, об этом вы обратите внимание, очень много русские террористы говорят, что совок незаконно развалился. На самом деле совок развалился, они его развалили незаконно, хотя можно было его законно развалить. Но дело в том, что они это сделали специально таким образом, чтобы сегодня вернуться к этой ситуации. Понимаете? И только лишь из-за того, что во временно оккупированной Чеченской республике Ичкерия война продлилась так долго, вот эти события растянулись на такой большой промежуток. Потом Грузия, потом Украина. И таким образом они где-то поднадкусывают, чтобы эти страны не вошли в НАТО. Если они войдут в НАТО, то у русских нет шансов. И вот таким вот образом они пытаются восстановить Советский Союз. И дело в том, что ГДР, Германская Демократическая Республика, это часть территории влияния, ну или часть Советского Союза, скажем прямо. И Штази это филиал КГБ СССР, один из самых результативных, но отдел КГБ. И в Германии поняли, наконец-то поняли, я об этом вот как сюда приехал, твержу просто на каждом углу, каждому немцу, кто мне попадается, просто не даю пройти мимо. Они хотят взять ваш ГДР, они хотят захватить половину Германии, ну часть Германии. И так далее, и так далее. Но у них из этого ничего не получится. Ничего. Потому что все совсем не так, как они хотели. Так. Давайте я буду сейчас немножко ваши комментарии еще читать. И буду. Вита, Адам, пока. Вита. Ну, 2 года прошло, республиканец. Я надеюсь, ты уразумился. Смотри, у тебя без предупреждения бан будет. За то, что честно признался, хотя тебя Шамиль наш вывел на чистую воду.
Ты не признавался. Ну, то, что признался, у тебя есть еще возможность оставаться, а так готовься к бану, Дион. Валейк салам, босс Хуга. Маш Оэль, Масум, Ичкерия Маш Оэль. За эту любовь к царю следующий род Михалков уже был ближе к Карматак. Ладно, скорее крепостная. Асан, Таван, Сажим, Патасок, Ахли Сунна, Ахилируя, он же теперь поддерживает ваше мнение и путь Ичкери. Так что салам Машал, Налу Боху, Ахли Сунна, Хвигаса. Дели салам Машал, Вальхуна, Цуна, Патасок, Шмайе, Дудаш, от ее вайк эзг душун, вай дирдал диш, да, что, вай бертахил диш душун. Дели салам Машал, Вальхуна, Цуна. Так, давайте почитаю комментарии в ТикТок. Ты воевал, говорит Вован. С какой целью, Вован, интересуешься? Так, к нам зашел Бёрши Оцум. Так. Так. Привет, Корал, привет. Друзья, задавайте вопросы и распространяйте ссылку на наш стрим. Зенон, ну и вы. What do you think about the Kurds? Can you answer in English? Курдиш, я тебе на английском отвечать не буду, потому что мой английский пока оставляет желать лучшего. Но я скажу, слава Курдистану. Устроит тебя так? Ахмад Силас к нам зашли. Салам алейкум и всем присутствующим. Конор, ва алейк салам. Ахмад Силас. Так. Почему у тебя американский флаг? Вы что теперь перешли уже на английский? Мне тут писать будете по-английски? Какие-то у вас проблемы с американским флагом? Раньше в Рашке с VPN приходилось тебя смотреть, теперь могу спокойно с телефона. Что такое, Конор? Что такое? По-моему, нас вроде пока еще не отменили, Дион. Ну, посмотрим. Равин говорит, что если население мира узнает, что мы с ними сделали, нам не будет места в мире. Какой Равин? С кем сделали? Кто узнает? Ты о чем? Макс Лиходеев пишет Ахмад Силас. Смотри, Макс, например, Ахмад Кадыров призывал к джихаду против вас. Я понимаю, что у КГБ там какие-то свои планы, чтобы вас холопов использовать и так далее. Но если ты обычный русский, то ты должен понимать, что Ахмад Кадыров натравливал чеченцев на вас и призывал убивать чеченцев как можно больше. Ну, ему задали вопрос, вы же сказали 150 убивать. Он сказал, нет, 150 я не говорил, я сказал как можно больше убивать. И он призывал к джихаду. То есть вас убивать он на вас натравливал. Ну, вдруг мы не захотим этого делать, вдруг мы посчитаем, что убийство это плохое. И он с религиозной точки зрения нам объяснял, что оккупант на твоей земле это законная цель, комбатант, которого не только можно, но и нужно уничтожать. Я понимаю, что ты холоп, у тебя нет права, у тебя нет голоса, ты абсолютно тупое животное. Я это все прекрасно понимаю. Я не понимаю, почему
ты получаешь от этого удовольствие, заходя сюда, пишешь Ахмад Силас и так далее. Неужели на 90 миллионов или там сколько у вас, 70 миллионов русских, не нашлось ни одного вашего витязя, которым могли бы вот так восхищаться, как тем, кто призывал вас уничтожать? Просто мне интересно. Ну, Рамзан из той же оперы. Джахар Сила. Однозначно Чедеон. 150 миллионов. Зарема. Нет, не 150 миллионов. Это очередная русская ложь. КГБшная, ФСБшная ложь. Миллионов их около 90. 89. Сейчас присоединили Крым. Там еще там и так далее. Там может быть чуть больше. И еще кое-кто сбежал. Короче, в районе 90 миллионов их. Из них где-то как минимум процентов 30 это мусульмане. То есть 27 миллионов из 90 миллионов, это ну, почти 30 миллионов, это мусульмане, то есть не русские. Там есть еще якуты, буряты, там и огромное количество других народов, которые также являются. Поэтому ну, миллионов, ну, может быть, дойдет там, ну, до 50, может быть. 60 миллионов русских будет. Поэтому их не 150 миллионов. Это наглейшая ложь, как обычно. Мертвые души, наверное, все читали, да? И вот это приблизительно всегда делается не просто обман, но еще всегда с пользой. Это, наверное, отмывание таким способом происходит, и в том числе денег. Плюс еще нас все запугивают, что 150 миллионов и так далее, и так далее. Нет, их не столько. Русский и чеченец воюют вместе, говорит. Нет, нет, ты неправильно говоришь. Русский воюет и подхолопник воюет. Понятно? Холоп воюет и подхолопник воюет. Чеченец не воюет за русских. Чеченец не может воевать. Только кого насильно, знаете, когда заградотряды, и вот они, если заставляют, только такие могут воевать. Настоящий чеченец, чистый чеченец, от души чеченец, он никогда в жизни не сядет с вами в окоп, понимаешь? Против, тем более, врага, который ему ничего не сделал, против противника, который ему ничего не сделал. Понимаешь? А те, кто воюет за вас, они идут за деньги, они такие же, как вы. Они даже хуже, чем вы. Вы есть холопы, которые вы гордитесь тем, кто призывал вас уничтожать. И ваших около 150 тысяч в двух русско-чеченских войнах, ваших вот этих террористов, мы уничтожили, наши бойцы уничтожили. А чеченец, который после того, как вы совершили убийство 300 тысяч наших граждан и идет с вами в окопе сидит, он хуже, добровольно который, не которого вы насильно убийствами, там, пытками, тюрьмой, запугиванием отправили, а который добровольно, за деньги он пошел, там, карьеру себе сделать, там, где-то светануться. Я вам клянусь, он хуже, чем холоп. Он хуже, чем, вот представьте, холопы, есть люди хуже, чем вы. Это те, кто вчера забыл вчерашний геноцид своего народа. Понимаете? Поэтому ничего такого, да? Да, ну эти выдают фразы, да. Куда делись те из вот эти, которые Ахмад Силас не кричали? Где вот эти про Израиль, там с арабскими вязюниками, вот эти все тролли? Давайте нормальных нам сюда. Чего вы нам это каких-то Ахмад Силасов подсылаете? Гумат Садовит, ну может, республиканец. Ты был Самур. Мы тебя забанили, мне кажется. Ну ладно. 150 миллионов, это русский фонд. Да. Гумат Садо, Адам. Спокойствие, спокойствие, еще раз спокойствие.
Асан, почему твои модеры баните людей без оснований? Тебе, я думаю, известно изречение «в споре рождается истина». Только вот твоим модерам это точно неведомо. Силу... Так, да, ты хочешь тоже бан получить. Не надо оскорблять моих модеров, а то они тебя забанят, да. Я постоянно, мы обсуждаем это, мы вырабатываем свою позицию, чтобы не банить по беспределу. И вот, как ты видишь, мне вот задают вопрос, Адам говорит, банить, не банить, уже как бы готов, он взвел курок и еще не банит. А в споре рождается истина, да, конечно, но только она не рождается, если переходит на оскорбление, там, на глумление, на русскую пропаганду. Вот на это не рождается истина, в споре не рождается в таком случае. Так, кто у нас тут был-то? Сейчас, на минутку, друзья. Люби, ты любишь абсолютнейшее зло. Абсолютнейшее. Поделюсь опытом из сферы своей работы. Вы даже не представляете, насколько Крым обрусел. Это просто жесть. Каждый день с ними общаюсь. Конечно, не более добродушные, чем русские, но все же. Если у нас план какой при форс-мажоре, есть ли у нас план какой при форс-мажоре в России, чтобы на территории ЧР был мир и порядок? У меня это не входит в мою компетенцию, понимаешь, какие-то планы делать и так далее. Я только занимаюсь блогингом и анализирую происходящую ситуацию и пытаюсь просчитать ходы, которые применяют русские террористы и их марионетки. Вот и все. Меня не банят, это тот же АК, я просто ник менял, написал, что это я, ты просто пропускал это. Ага, окей, значит не заметил, поэтому не знал, что это я понял. Только я с России здесь нет, крут, но свободен. Да. Так, вы все, наверное, обратили внимание, что Арестович уже откровенно просто уже панические настроения вгоняет. Все пропало, все тяжело, все плохо. И заметили? Во-во. Неправильно высказал. Мы блокируем тех, кто неправильно ведет. Это так комплимент тебе, да. Как думаешь, для чего Подоляк вся типа русской оппозиции говорит, что все Украина проиграла, как по методичке все говорят? Для чего? Мне кажется, они верят в это. Они верят и они на это очень надеются. Я в это не верю. Я убежден, что ничего близко этого не произойдет. Только лишь, конечно, они пытаются сломить моральный дух украинцев. Сейчас сказать, все пропало, все тяжело, все плохо, там, 3-10. Изображают из себя противников. Подоляк и Арестович делают вид, что они якобы друг друга там недовольны, что-то там высказывают. Абсолютно я в это не верю. И вообще, большому сожалению, украинское телевидение, украинские YouTube ресурсы, они все, не все, конечно,
Ну вот все, которые раскручены, больше всего раскручены, и то даже из раскрученных не все, ну, вы понимаете, о чем я. Они не работают на Украину, вот что я могу сказать. Да, Люзель Раяна, Бюстик Хайвель. Тебе здоровья, долгих лет жизни. Спасибо. Зарем, от тебе мне не надо, от тебя мне не надо. Ты это самое, иди, давай за своим любимым Путиным, да? Разве можно строить так? Что думают исламские ученые насчет демократии в Ичкерии? Альтрон, иди с этим вопросом к исламским ученым, а не сюда, да? Знаете, что меня восхищает просто в вашем лицемерии, Эльтрон? Ты беспокоишься о нас, о чеченцах, о нам, как нам жить, что нам строить. А о своей республике, о своем народе ты не беспокоишься. Также мне просто нравится, как русские восхищаются, как русские защищают мусульман в Палестине, как они говорят, вот, смотрите, какие там мусульмане. Где вы были, когда уничтожали? Где ты был, Альтон? Где были твои исламские ученые, когда геноцид чеченского народа был, а? Лицемерные вы мои. Зарем, я, конечно, понимаю тебя, я понимаю, что ты решила тут признаться в любви, но я решил тебя заблокировать, потому что такое извращение, любовь к Путину, этого я здесь не потерплю. Вески тюлербу или украинч тюлербу суна Украина тюлербу Райанс. Конечно, Райан, 100% победит Украина, победит Запад. Конечно же, победа это такая тяжелая такая вещь, территория Украины будет восстановлена, все это произойдет, но когда гибнут сотни, десятки тысяч и тысячи, десятки тысяч твоих сограждан, твоих людей, то, конечно, это такая горькая победа. Ну, конечно, победа будет только за Украиной. Можете абсолютно по этому поводу не волноваться. Добрый вечер всем. Нино, добрый. Витаю тебя. Реклама про ИЭ, которые были раньше, сменились на рекламу контракта. Мол, ты мужик, сколько ты будешь терпеть, что отношения парня, который работает, если по чьей вине он там работает за гроши. Аслан, как думаешь? Так, Полина пошла париться. Аслан, ты не прав, я никого не оскорблял, но ты, разобравшись, меня забанил. Это твой канал, понятно, ничего не имею против, но вряд ли ты такой политикой наберешь сторонников. Да, я не помню, что вот то, что ты сейчас мне говоришь, я вот не могу сейчас тебе сказать, у тебя другой ник, видимо, был, о ком ты говоришь, о чем ты говоришь, я просто не знаю. Я знаю, что мы без основания не баним. Вот если у тебя есть какие-то вопросы, ты можешь, сделав другой ник, видишь, тебя забанили, и все равно тебя не банят, разрешают тебе дальше здесь писать. Хотя раз тебя забанили, значит было за что. И обычно мы баним таких. У нас был тут один, да, заскакивал постоянно под разными никами. Вычисляли и банили. Поэтому, если есть вопросы, пиши, задавай, давай общаться. А если ты считаешь, что тебя несправедливо где-то там забанили, что-то сделали, ну, скажи, давай разберем. Я готов признать свою вину, если я окажусь неправ, и извиниться перед тобой. Никаких вопросов. Просто скажи мне, где, как, что было. Может, я вспомню этот момент. Я тебе объясню. Так, Россия уже победила, ты опоздал. Пацан говорит. Конечно, победила. Она еще за 3 дня Киев взяла. Конечно, победила. Вы о чем говорите? Вы радуетесь только лишь тому, что ваша агентура плюс помноженная коррупция в Украине разворовала деньги, и из-за этого возникли проблемы сейчас этой помощью.
Просто невероятно просто зло нанесли вот эти коррупционеры Украине. И вы радуетесь тому, что просто, и то Германия, вот как только что я читал, не остановила помощь, да, другие страны, все помогают Украине, все. Вы просто радуетесь тому, что контрнаступление, оно не было столь удачным с нашей стороны, со стороны Украины, понимаешь? Вот только лишь этому, вторая армия в мире, за 3 дня Киев, там, я вам покажу денацификацию и демилитаризацию и все остальное. Как же вы низко пали, холопы, вы так низко пали, имперские просто. Вы просто невероятно просто. Вы радуетесь, вы радуетесь только лишь тому, что из-за коррупции Сенат там помощь приостановил, там не так, как в начале это было. Да, это позор просто. Большущий позор. Но с этим разберутся, поверьте мне. Разберутся. И в Украине разберутся, и в США разберутся. И здесь на Западе разберутся. И все восстановится. У вас нет никаких шансов. Никогда Россия не выиграет Украину. Никогда. Понятно вам? Никогда. Так, давайте дальше. Салам Ду из Австрии. Дели салам маршал Оль из Аура. Радуются они. Россия. Вы даже не понимаете, насколько вы смешны, имперцы. Вы даже русисты. Вы даже не представляете, как вы смешны со стороны. У нас, наверное, здесь обрывается, да, этот стрим. Скажите мне, обрывается у нас стрим в ТикТок? Вы до того смешны просто. Вы даже не понимаете, куда вас вообще, куда вы вляпались просто, куда вас КГБ привело. Над КГБ будет суд. Понимаете, вы имперцы и не имперцы тоже будете расходным материалом у этого КГБ до того, как они предстанут перед судом. Максимум через 3-4 года все закончится судом над террористической бандой КГБ СССР. Понимаете? И над вами, имперцами, которые составляют ударный отряд вот этого КГБ. Ну, точнее, полезные идиоты. Понимаете? У вас ничего нет. Все принадлежит КГБ, ФСБ. Понимаете? А вы просто мясо. Вы никто. Звать вас никак. Вам даже платят 150-200 тысяч. Понимаете? И для вас это колоссальные деньги. А 200 тысяч это 2000 евро. Чуть больше может быть. Или около того сейчас. Не знаю точно, какой там у вас курс. 2000 евро здесь зарабатывает, я не знаю, любой там сторож. Любой человек здесь 2000 зарабатывает. Понимаете? Вот и все. Вы мясо, которое используют. Просто пойти на эту войну и вернуться, этим не заканчивается. Человек с войны не возвращается. Психика подорвана. Человек психически, морально всегда останется на этой войне. Навсегда, на всю жизнь. Не говоря уже погибнет, ранен там и так далее. Погибнет, сам понимаешь, это нету потомства и так далее. Раненый вернется, кому он нужен, кто его будет финансировать. Тем более вы проиграете эту войну. Награбить с Украины не получится, потому что вы проиграете и будете поколениями выплачивать и украинцам, и чеченцам, и грузинам. Понимаете? Вот что вас ждет всех. Мы готовы за родину бесплатно. Пацан, да ты же не за родину идешь, эй. Ты же не за родину идешь, понимаешь? Ты за КГБ идешь, за золотой унитаз Путина. Родины у тебя нет. У тебя ничего нет, понимаешь? Даже когда ты ушел на эту войну, твоя жена уже не твоя, понимаешь? Не говоря уже остальное все. Ни родины у тебя нет, ни земли у тебя нет, ни денег, ни работы, ничего у тебя нет. У тебя есть пропаганда, которую тебе заложили, КГБшники. А для чего это делалось, знаешь?
Делалось для того, чтобы КГБ СССР, которые когда-то, как начинали они, ВЧК, ЧК, там, НКВД и так далее, потомственные КГБшники, которые уже в третьем, уже в четвертом, третьем или в четвертом поколении они являются, они захотели стать дворянами. Тебя, пацан, мы жили в одной стране, в советской стране. Мои родители, мои деды, бабушки, твои родители, твои деды, бабушки, не имея ничего собственности, как сейчас ты ничего не имеешь, не имея ничего собственности, строили Великий Советский Союз. Великий, конечно же, в кавычках. Ну, надежды, что когда-то он станет великим. Понимаешь? Ничего, собственно, все принадлежало государству. В 91 году твои, кто сейчас тебя посылает на эту войну, просто задумайся. Просто и все. Здесь никакой сложной задачи нет, чтобы там понять и разобраться. Вот эти твои КГБшники разделили эту страну, вот все, что наши отцы и деды накопили, не имея ничего собственности, разделили между собой, поставили разных олигархов, отстегнули на Запад что-то, дали им возможность заработать, потому что и технологий нет, и ничего нет, и решили стать новым дворянством, неодворянством они себя называют. Это патрушевская тема. Понимаешь, это КГБшная, ФСБшная тема. И ты должен был быть, пацан, холопом. Понимаешь? Ты должен быть холопом. Понимаешь, если ты не КГБшник потомственный, то ты обычный холоп, у которого никаких прав нет. Понимаешь? Они, наших родителей, отцов, 3 поколения, 75 лет, как рабов бесплатно заставляли работать, ничего не имея в собственности. А потом то, что мы все заработали, заводы, фабрики, пароходы и все остальное, поделили между собой. Поставили олигархов, общаки, которые Ходорковский, Модарковский, Абрамовичи и так далее. Чаще всего использовали евреев, чтобы на Западе было удобно действовать, понимаешь? Евреев в банковской среде, в денежной среде очень много. И вот таким образом, хотя не все там евреи. И эти евреи, они условные евреи, понимаешь? Такие же, как Сурков, который тоже условный чеченец. То они кто они? Политически русские, так сказать. Вот и все. Бедолага ты, бедолага. Пацан, да ты в Германии сидишь. Ну что ж ты сидишь тогда? За 2 часа Чечню. Да, странник, они одним десантным полком за 2 часа Чечению брали, помню. Freedom of Ингушетия, ассаламу алейкум, Асан, ты красава, ва алейкум ассалам, ты тоже Ингушетия, ва алейкум салам. Не за 2 часа Грозно собирались взять, они за 2 часа, да, за 2 часа Нино. Сидит Америки. Бориска, как ты догадался? Позитив, Хайелион. Позитив давно дали, конечно. Ну, давайте почитаем. Короче, Даду опять забанили. Даду опять забанили, да? Подождите, за что Даду? Он тут только... Да, это может, это раньше просто. Давайте сейчас я поверну, начну комментарии с самого верха читать, а то вы тут уже настрочили, тут много.
Они говорят, что Украина проиграла, наверное, чтобы убить боевой дух и отпустили руки. YouTube канал Юниан тоже пророссийские речи выдает. Очень жаль, очень жаль, что так себя ведут вот эти люди. И мы, вот вы все свидетели, кто нас смотрит, 2 года об этом твердили. Причем очень аккуратно, чтобы, не дай бог, не навредить. Не дай бог не навредить. Говорили, указывали. Ну вот, жаль, очень жаль, что так делается. Ассаламу алейкум, все в чате. Ва алейкум ассалам, Евгений. Шалом, Израиль. Украинские каналы — это Санта-Барбара. Ничего полезного там нет, кроме вреда, говорит Свобода. Ну, есть там хорошие, честные украинцы, с которых я с удовольствием смотрю. Они, правда, больше говорят на украинском языке. И как бы нужно напрягаться там, и внимательно слушать. А тут бываешь чем-то занят, ты включаешь и на фоне слушаешь, чтобы одновременно успевать несколько дел делать. А когда ты слушаешь украинскую речь, тебе нужно все отложить и сосредотачиваться, чтобы понять. А так есть, конечно. Навальный опять хочет обелить Рашку. Наверное, ставка на него была сделана в случае переворота. Конечно, Навальный — это проект Кремля. Меня удивляло такой термин, как исламский ученый. Так они такого нового открывают, чтобы называться учеными. Но очень солидно он. Есть Кадыров, академик, там есть там ученые права, а вот есть исламские ученые. Вот, ну, вот такие вот, да. Так, витаю, Балонятка, витаю. Нет, там промелькают хорошие Гудков, Янковская, Латынь, Майк Нак, Каспаров, Фейкин. И это не весь список, да. Так. Салам алейкум, Израиля. Слава Украине, смерть оккупантам и фашистам, свободу Ичкерии. Ильгар, ва алейк салам, Израиль, шалом. Спасибо, героям слава. Не только Арестович, сейчас вообще вдруг зазвучали голоса. Шеф, все пропало, гипс снимают, как будто... Подождите. Гипс снимают, как будто кто-то заказал этот хор. Да, Евгений, ты обратил внимание. Ну, это трудно не заметить. Даже просто все изменились. И вот, Арестович, и все изменились. Ну, просто откровенно просто. Ну, сливают Украину, пытаются слить. Ничего у них не получится. Ничего. Да, ничего не получится. Они еще пишут на своих машинах на Берлин. Интересно, как они собираются добираться. Наверное, только как военнопленные. Так, да, тебя снова забанили, я смотрю. Я помню, ты с Хамзатом ругался. Вот Череи, конечно, я помню твой ник. На каком основании ты ругался, да? И у меня есть WhatsApp, ты знаешь мой WhatsApp. Свяжись со мной. Мы разберемся и выясним. И на каком основании ты? Вот вы, Хамзата, Адама, постоянно, ну там, не ты лично, нам подходит, пытаетесь зацепить их. Также здесь в ТикТоке, я уверен, моих модераторов тоже пытаетесь вычислить, там, узнать, кто. Самое интересное, я сам их не знаю. Сейчас. Поэтому для нас это очень важно. Для нас это важно, чтобы нас не вычислили, чтобы моих модераторов не вычислили, имеется в виду, чтобы нам не навредили и так далее, и так далее. И спровоцировав там Хамзата на конфликт, выяснить, кто он, что он там как-то, например, мне это не нужно, я думаю, Хамзату это тоже не нужно. И зачем ругаться? Вот заходить и ругаться, что он сделал, чтобы ты на него наезжал, чтобы ты говорил. И, ну ладно, это, если ты хочешь об этом поговорить,
свяжись со мной на WhatsApp, напиши мне, вот Чири у Альчани, мне можешь левый номер взять, какой хочешь там, чтобы информация от меня не уйдет, ну, на всякий случай, если ты хочешь остаться инкогнито, возьми левый номер, напиши мне на WhatsApp, под каждым видео, ты знаешь, видео есть мое. В России, кроме Москвы и Питера, нигде нет нормального уровня жизни. Да, в Москве и в Питере, я тебе скажу, особенно в Питере, тоже, конечно, есть получше это, чем в других регионах, но тоже и бедные есть, и нищие есть, и все есть. Чтобы прекращать коррупцию, почему не дает Запад оружие вместо денег? Как вы думаете об этом? Андро, я не знаю, если честно. Мне кажется, ну, во-первых, давайте исходить из того, что мы всего не знаем. Дают оружие, не дают оружие. Мы этого всего не знаем просто-напросто. Ну, по крайней мере, публично об этом не очень много говорят. Вот Германия сейчас выделила немножко, там, 3-10, ведется работа в этом направлении. Я не могу ответить, Андро, на этот вопрос, я не знаю. Спасибо, а то в последнее время очень все грустно. Слава Украине, слава ЗСУ, слава главкому Валерию Залужному. Живе Беларусь, свободу Ичкерию. Вованятка, героям слава. Ва алейкум ассалам, СС. Как говорил один теоретик, подкручивая усы человек, очень просто сделать счастливым, нужно отнять у него все, а затем вернуть. Вот как раз делал практик Путин. Да. Эдем, хагудует, что сокич мамац. Что-то я пропустил, видимо. Под комментарием чувал деньги, тацума вилла. Окей. Да. И до Хамзати Бог на Остват, он же удалил комментарий Дады, который был под ником. Так, давайте сейчас оставим это все, друзья. Соцакиет, давай, Ада, потом поговорим, после стрима с тобой обсудим этот вопрос. Вот кто-то поделился трансляцией. Отлично. Еще поделился. Делитесь. Делитесь, друзья. Трансляция. Так, день назад Софа у меня был выпуск «Хороший русский Фейгин» и открытый Рашиш Чичваркин. Да, вы обратите внимание, на украинском уже YouTube вот этих телевидения Гордон, Мордон и другие, пардон, приглашают Соловья, Фейкина, якобы беженца, они уже с первых дней распиарили. Теперь Соловей, кто у них-то? Ну, россияне, уже открытые россияне, которые живут в России, Латынина у них там уже, ну, откровенно уже. Все, абсолютно не проблема. Ну, а мы, которые жили в России и вообще знаем ситуацию в России, мы знаем, что если вы говорите какое-то мнение, и оно не соответствует линии партии, мы все это видим, даже кто там не жил. Тебе только за пост в ВКонтакте, в Телеграм, пока в Телеграм не знаю, но ВКонтакте, где-то еще, и убивают, и сажают, и уголовные дела, и штрафы, и все остальное. А тут люди сидят, их даже не запрещают. Мы тут говорим, находясь в Германии, наш канал на территории фашистской России запрещают. А они из России вещают это, ну это куда это годится?
Куда это вообще? Не этому Невзорову позвали у себя, Невзоров гражданин Украины. Ну просто позорище просто. Большего позора просто, наверное, давно не было, наверное. Дать, ну, врага просто, самого главного информационного пропагандистского врага взять и к себе в Украину, дать ему, ну, считайте, дали ему там защитную грамоту, гражданство Украины. Вот. Я не понял, куда смотрит ихний СБУ. Осколе, я не знаю, куда смотрит СБУ. Может, они в одну сторону все смотрят. Всем салам, витаю, шалом из 47-й бригады. Владимир Рабинович, салам, витаю тебя. И шалом. Свобода Осетии, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ты смотри, у нас новый человек появился. Свободу Осетии. Полностью поддерживаю. Свободу Осетии. Цымбалюк тоже интересный. После войны только переехал в Украину, а до этого задавал острые вопросы Пукину и алкашке Захаровой. Да, Цымбалюк это, знаете, ну, откровенная консерва Цымбалюк, откровеннейшая. Никогда ему не дали бы возможность находиться в России, когда уже война шла, и давать вопросы, задавать вопросы, выступать там у Скобеевой, по-моему, да, или у Соловьева он там выступал. Ну, короче говоря, такая же тема. Это как Геббельсу дать советское гражданство. Во-во, совершенно верно. Невзорова они не могут выгнать, якобы он уже получил гражданство. Это тупость. Он уже вначале продвигал ту, которая вышла на Первом канале «Нет войны». Ее он хотел продвигать как троянского коня. Да? Скорее всего, в Украине взяли не Невзорова, а почти 2 миллиона его подписчиков. Нет, Евгений, неправильно. Скорее всего, это была легенда, что из-за его 2 миллионов подписчиков мы возьмем Невзорова. Это было прикрытие, это было обоснование этого. Ну, конечно, всегда найдется обоснование. А зачем тогда Пономарева взяли? Скажите мне, за то, что он 2-3 слова по-украински выучил и высказывается там по-украински. Поэтому взяли потомственного КГБшника. Ну, бардак, конечно, был, бардак. Я думаю, наведут порядок. Очень на это надеюсь. Так, Альтон, ты уже своим спамом меня уже достал. Ты уходишь в бан. Так, давайте я тут не читал комментарии, почитаю комментарии в ТикТок. Так, Америк Бертюран Баган Гудуха. Хозяйте, состоит. Моса тайпан ваш бог Хаймарс. Дику дал богатство. Аму. Хасанов, Султан, брат, ты домой ездишь? Ну, а ты догадайся, езжу я или нет. Украина держит оборону, не отступает. Да, Умар, это точно. Ва алейкум ассалам. Вы за Украину, че за Россию? Ну, это, конечно, интересный вопрос. Сзади висит американский флаг, сзади висит ичкерийский флаг. И мне такой вопрос. Очень интересный. Свобода Осетии. И там, и тут осетины что-то активизировались. Или это один и тот же? Салам алейкум. Алейкум ассалам. Дудаеван Эскар. Машвоэль. Добрый вечер из Израиля. Баран. Добрый. Шалом. Украина не отступает, держит оборону. Молодец. Украина. Украина лучшая из лучших. Нет религиозному экстремисту, да здравствует чеченская демократия, Машу. Абсолютно, Хамерс.
Абсолютно. Невзоров был представителем Путина. Да, на выборах, по-моему, в Санкт-Петербурге он являлся, возглавлял его избирательный штаб, если я не ошибаюсь. Ну, Путина он представитель или нет, это человек, соучастник геноцида чеченского народа, который совершила фашистская Россия. Не может воюющая Украина принимать такого человека. 2 миллиона у него подписчиков, 20 миллионов подписчиков. Ну, просто невозможно это. Невозможно. Война быстро закончится, если выявлять стукачев и отправлять в санаторий, пока война не закончится. США должны выполнять роль полицая. Без США мир станет невыносим. Китайцы всех нас съедят на обед. Ну и русские террористы тоже, я думаю. Китайцы-то особо и вылезать не будут со своего Китая. А вот русским земли мало. Я не знаю. Наверное, в Украине сейчас они ее обжираются. Лежат на полях Украины и черноземом объедаются просто. Мегер до этого WhatsApp, что связи веруешь. Атуа. Ва алейкум ассалам. Алейкум. Невзоров кем только не был, и как кинорежиссер отметился. Евгений, он всегда был пропагандистом. ГБшным, ГРУшным или каким он там был, он был всегда был только этим. И тот его кинорежиссерские вот эти работы, они были абсолютно чеченофобские, абсолютно провокационные, ксенофобские, фашистские, как и положено, и лживые, как и положено. Так что вот так вот, да. Так, да. Меня тоже удивило, когда написали «Свободу Осетии». Они самые пророссийские на Кавказе после армян и абхаз. Кстати говоря, армяне, как мы видим, уже перестают быть пророссийскими. Сейчас у них тоже ситуация меняется. И не пророссийские армяне, мы вам рады. А все пророссийские армяне, мы вам не рады. И если вы вчера были пророссийские, а сегодня стали антироссийские, то попросим вас тоже извиниться за то, что вы поддерживали эту фашистскую Россию и помогали уничтожать чеченцев и кавказцев. Поэтому осетины тоже живут на Кавказе, и нам от них никуда не деться, и им от нас никуда не деться. И мы будем жить вместе в одном кавказском доме. Но нужно признавать свои ошибки. Все, что есть РФ, это 50 оттенков пропаганды. Для либералов есть Лебедев с Чичваркиным. Для интеллигенции Невзоров с Варламовым, блогер. Для молодежи есть блогеры. Для скота Соловьев и Скобеева. При, ты просто очень хорошо формулируешь. Может, тебе блог начать вести? Так, ну что, Машвойло, давай, работай, ночью. Мочи гибню. Если война будет длиться 2-3 года, что предатели всем будет, кто предатель будет всем видно. Да, уже Мустан, ну, уже видно, многих видно. У него есть фильм «Чистилище», он там чеченца превратил в каких-то кровожадных монстров. Да, республиканцы, именно так. Именно так. Кстати говоря, Гиркин о себе заявил, помните такого террорюгу? На земле для меня больше не осталось места, сообщил Гиркин из тюрьмы. И я так полагаю, если его на самом деле не собираются кончить, то я полагаю, что террорюга, может быть, это инсценирование смерти террориста готовят. Гиркин и его родное учреждение, потому что, как мы знаем, Гиркин в мире уже признан террористом, все такое, ну, сделают пластическую операцию, поменяют документы и переправят его куда-нибудь в другой уголок фашистской России. Там в Москве, в принципе, с одного района переехать в другой уже потерялся. Поэтому
Не верю я, что Гиркина замочат. Он тут пишет, что для меня больше не осталось места там, и так далее. Скорее всего, мы скоро услышим о самоубийстве Гиркина в тюрьме. И труп нам до конца полностью, как положено, показать не покажут. Какой-нибудь там с краю, там, или косом, боком как-нибудь там нам сиюминутно покажут. Ну и Гиркин будет перемещен в другое место. Да. Так, один запретил, другой разрешил. Ребел. Как думаешь насчет того, что сейчас каждый, кому не лень, пытается представить правительство Ичкерии? Ну, Карфаген, это не совсем так, то, что ты говоришь. Кому не лень, таких нет, я случайно. Ну, тогда возвращайся, Ребель, и исправляй свою ошибку. Все, уже исправлен, да. Дело в том, Карфаген, куда ты делся? А почему здесь нет этого комментария, а там есть, и тут есть? Вот здесь нет, есть тут, смотри. Дело в том, что не все, кто попало, представляют правительство Ичкерии. Только один есть самозванец, это Ахмед Закаев. Аят Идигов является президиум правительства, в том числе Алла Дудаева, Аят Идигов являются легитимной, законной властью чеченского народа и государства. И мы все обязаны поддерживать его. Признавать или не признавать, это уже от вас зависит, потому что легитимность там не обсуждается. А поддержать мы все обязаны, наш президиум. Это наш выход из этого сложнейшего тупика, в который фашистская Россия нас загнала. Ахмед Закаев, да, это самозванцы, это люди, которые взяли, попытались перехватить инициативу еще при живом президенте Доке Умарове, объявив, что он взял $500 миллионов у России и фактически продал Ичкерию. И что вот демократ Закаев, он становится на путь. И, как бы казалось, это реально Дока Умаров совершил из ряда вон выходящий поступок. Он самоотстранился от президентства Ичкерии, хотя нет никаких документов, но он на словах сказал, что он возглавит Имарат Кавказ. Он не сказал, что он слагает в себя полномочия президента, он сказал, что я возглавляю Имарат Кавказ. И таким образом он продолжил борьбу нашего народа, и достаточно долго это еще продолжалось. Хотя в 2007 году, когда он объявлял об Имарате Кавказ, положение было критическое просто у нашего сопротивления. И вот тогда вроде бы можно было показаться, что Закаев и его компания, они вроде все правильно делают. Вот тот человек сложил себя полномочия, так если домысливать, и возглавил религиозную борьбу против фашистской Русни. Но на самом деле все оказалось далеко не так, все это оказалось инсценировкой, все то, что сделал Ахмед Закаев, имеется в виду. И в итоге вот эти люди, скромно назвав себя премьер-министром, фактически президентом, начали вести антигосударственную деятельность. Какие там еще состав, какие еще там эпизоды и какой там состав преступления, мы узнаем, следствие нам потом расскажет об этом. А так, у нас только один есть самозванец, и это Ахмед Закаев. Легитимная власть – это наш президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия. Точка.
Так, салам, извините за беспокойство. Мне интересно ваше мнение издалека между Осетией и Ингушетией. Сога. Ну, всем известно, что в 1992 году, используя своих боевиков из Южной Осетии и Северной Осетии, фашистская Россия, чтобы развязать войну против Чеченской Республики Ичкерия, учинила геноцид ингушского населения в Владикавказе, в пригородном районе и Владикавказе. Изгнали, в пригородном районе совершили геноцид и так далее, и так далее. Мы все это знаем. Это нужно было сделать для того, уже войска, он нам Ахьяд Эдигов об этом рассказывал, когда в Ингушетии, в пригородном районе начались эти события, геноцид ингушского народа, именно так это квалифицируется и никак иначе, российские войска втягивались против нас в Чеченскую Республику Ичкерия. Тогда удалось нашим политикам, нашим умным людям предотвратить развитие этого сценария. Позже, правда, уже русские открыто сами вошли. Но нужно было сделать так, чтобы вот показать, что вот чеченцы пришли убивать осетин, и из-за этого, ну, на Россию напали, и из-за этого, как потом нам рассказывали про Дагестан. И после этого начать войну против Чеченской Республики Ичкерия. Вот и все, что было тогда. Было изгнание людей из своих домов и геноцид по убийству по этническому признаку ингушских людей. Вот что было. Ингушам объяснили, что виноваты осетины. Пропаганда российская поддержала этот нарратив. Хотя осетины я не виню в той мере, в которой это так является. Как нам пытается преподнести пропаганда. Это не так. Осетины это марионетки, как сейчас кадыровцы. Те осетины, которые были задействованы, эти кударцы из Южной Осетии, из иронцы и дигорцы из Северной Осетии. Ну и так, в принципе, два соседних народа, ингушские и осетинские народы, вселили вражду чисто по-русски, по-имперски, как это у них принято. Вот все, что было до сих пор, и ингуши, изгнанные из своих домов, в одной стране якобы проживают и не могут вернуться в свои дома. Пост между Ингушетией, российские две республики, да, по факту, как вроде как говорят, и стоит пост между ними, вот, Черменский пост всем известный, где заседают люди, в том числе и осетины, и русские, и разделяют. Здесь в Европе государства. Между государствами нет таких постов, как вот в этот Черменский пост. Ну и везде на Кавказе, где эти посты есть, и не только там. Ну, с тех пор было. Вот и все, что произошло. Это чисто ингушские земли, ингуши изгнаны. И осетины, как народ в этом, не виноваты, хоть ингуши их в этом обвиняют и друг другом. Мне знаете, что неприятно? Вот сейчас мы землю вбросили нарратив, горная какая-то земля, кусок земли, а чеченцы и ингуши это один народ. Вчера был один народ, сейчас разделился на два народа. И нам рассказывают, что это исторически ингушские земли. Если это исторически ингушские земли, то это исторически чеченские земли. А если исторически чеченские, то исторически ингушские земли. Поэтому это сейчас можем мы говорить, там, Назрань ингушская, там, Джахар это чеченский и так далее. А горная земля, которой никто не пользуется уже там сотни лет, она никакое значение. Ну, этот нарратив вбрасывается, и грязь начинается поливать друг на друга. Что вот у нас забрали чеченцы землю, с этой стороны осетины забрали, с этой стороны чеченцы забрали. Не забрали у ингушей, ингушам я это говорю. Нет, у вас русские забрали, это русские все делают. Понимаете? Если в Осетии жили бы свободные осетины, они бы не устроили бы геноцид, возможно, который был тогда, в 1992 году.
что именно это для того, чтобы провокация против Чеченской республики Ичкерия была, и об этом еще Руслан Аушев говорил, это известный факт, это уже установленная истина. И хотим мы этого или нет, и осетины, и ингуши, и мы все будем жить на одной земле, по соседству, никуда мы на Луну не улетим, мы должны найти, Российская империя должна уйти с Кавказа, а мы должны найти общий язык. Виновные должны быть наказаны, земли должны быть возвращены, дом должен принадлежать хозяину по праву, чей он есть, вот он должен принадлежать, если он ингушский дом, ингушу, осетинский дом, осетина. Так должно быть. Но это вещи, которые мы должны решать потом, не сейчас. Сейчас главная задача всех кавказцев, свободных кавказцев, это деоккупация или же отсоединение регионов России, деоккупация Ичкерии, отсоединение регионов России от фашистской России, чтобы мы жили нормально, цивилизованно, обращаясь к миру, к мировому сообществу, имея своих представителей в мировом сообществе, и двигаться к цивилизации, к свободе, к процветанию, к жизни, к технологиям, к развитию, а не к деградированию. В Северную Корею сейчас. Вот скажите мне, осетины, патриоты России, которые якобы патриоты, да? Скажите мне, к чему вы пришли? Вот я вот проезжал весь Кавказ на машине, ездил. К чему вы пришли? Что у вас есть? Ничего у вас нет. Вы такие же чурки, как и все остальные кавказцы. Понимаете? Для них. Да, может быть, кто чуть-чуть разбирается, он скажет, ну да, и то вам в глаза скажет, а за лицо, за спиной скажет, такие же чурки. И будете вы всегда такими же чурками, такими же второсортными. Ну, может быть, у вас получше было положение. Сейчас у них в фаворите не вы и не армяне, сейчас у них кадыровцы в фаворите. Им кто больше по шее додавет, вот у них те в фаворите бывает, в фаворе. Как-то так, да. Ну ладно, пойдемте дальше к вашим комментариям. А вы за кого? За Израиль или Палестину? Вы знаете, что Палестина это вообще географическое обозначение. Понимаете? И евреи, они тоже палестинцы. Сейчас у них создано свое государство, но эта территория называлась Палестина. Сейчас это часть называется, Израиль называется. Есть часть Палестины, которая входит в Иорданию и так далее, и так далее. Если вы имеете в виду, на чьей стороне я в конфликте между арабами Палестины и израильтянами, я на стороне справедливости. А справедливость заключается в том, что на евреев, на женщин, детей, стариков напали и убили 1200 человек. Просто так. Их закидывали, заливали деньгами их. Они взяли и совершили, да, мы будем жить в мире, мы будем развиваться, вооружились, подготовились. И на день рождения Путина, чтобы отвлечь внимание от Украины, совершили вот этот подлейший акт. И, конечно же, я не могу быть на стороне тех, кто совершает такие ужасные деяния. Но при этом же я должен сказать, что те меры, которые сейчас принимает, чрезмерные иногда меры, которые принимает израильская военная армия Израиля, Цахал, я тоже не поддерживаю. Бомбардировки. Но я считаю, что у Израиля есть право на защиту. Израиль имеет право гарантировать себе будущее. Я вот так вижу эту ситуацию. Я пытаюсь быть объективным в этом вопросе. Но я считаю, что Израиль абсолютно прав, защищая свою территорию.
спасибо за ответ, был очень конструктивный. Пожалуйста, Сога. Я понимаю, Сога, вы осетин, да? Я так понимаю. Так, Ильяс четко сказал, говорит, доказательств, дуя. Голдман, какие доказательства? О чем ты говоришь? Докажите, что это территория Израиля. Открой карту Мапс и посмотри доказательства. Израиль будет 1000 лет. Я вас просто поздравляю с этим фактом. Кто у вас? Антисемиты. Я вас поздравляю с этим фактом. Вам придется 1000 лет терпеть это. 1000 лет Израиль будет, как и Ичкерия. Так что нормально все. Так, где у нас комментарии в YouTube? Aslında çər düçən dolçunga lamaduala süger del taum datsa üç bosun koç behkan boh. Büyükum yazış deş ça edel dats ugerç o as yazışteg gaz yu badiu stagiat du sent den türkçe. Понял, Хамзат? Принято. Сун выгер del taum datsa абсолютно, Хамзат. Все нормально. Так, они меня опять втягивают в еврейскую вот эту тему снова, как может быть. Да, хватит, мы про Украину говорим, про Израиль сказал, про Осетию сказал, все, на этом закончим. Так, алейкум ассалам. Так, албанец, ему уже там поменяли. Так, друзья. Так, дать. Так. Свобода Осетии только вне границы Грузии и Ингушетии. При этом условиях, как говорит Гамсахурдия, им даже поможем. Не осталось на земле, пусть внутри на 2 метра залезет. Не осталось на земле, пусть внутрь на 2 метра залезет. А, ты про Гиркина, Женя, ага. Так, то мы уже ушли от этой темы, я только сейчас читаю. Гиркину ничего не поможет, сразу если поменять. Да, пол поменять. А сам по ходе по чат-рулет поясним блогерам, что и как. Все одно неправильно для Украины делают. Ну, времени нет, Шамиль, не поверишь, просто времени нет. Россия всегда между соседними народами Кавказа разжигает межнациональную рознь. Осетия, ингуши, осетины, грузины, абхазы, грузины. Да, конечно, это имперский метод управления. Да, специально разжигают русские, чтобы были разборки. Потом они скажут, как вы будете жить, вы же поубиваете друг друга без нас. Да. И поэтому закидают нас бомбами. Аюб Умаров волнуется, хватит ли ресурсов у Ичкерии, чтобы выжить. Аюб, конечно, хватит, дорогой, конечно. О чем ты говоришь? А какие ресурсы? Мы живем в 21 веке, понимаешь? Здесь на одном клочке земли выращивают, просто закрыто землю заносят в, я не знаю, какие-то там помещения, и там выращивают такое количество еды.
просто не поверишь, огромное просто количество. У нас маленький малочисленный народ, нам много не надо, да. Плюс, знаешь, сейчас ведь главное же, и у нас есть полезные ископаемые, нефть, газ и много чего еще. Дело в том, что главное сейчас не нефть и газ, главное человеческий ресурс, главное образование в людях, понимаешь? То же самое программирование, интернет, обучение. Это приносит колоссальные доходы, понимаешь? Надо вкладываться в людей, надо поднимать уровень образования. Единственное, для тоталитарных режимов, что плохо, умные люди, их обмануть труднее, соответственно. Поэтому в России нет нормального образования, а образование скатилось на ноль. Понимаете? А моя мечта, чтобы чеченцы все получили высшее образование. Причем, чтобы получили они в лучших университетах и институтах мира. Вот к чему нужно идти. Конечно, мы выживем. Конечно, мы выживем. Это чисто русская установка. Она абсолютно лживая. Это абсолютно не так. 1 миллион чеченцев выживут абсолютно спокойно. Как выживают, например, грузины, их там 3 миллиона. Выживают же, не умерли же, правильно? У русских ничего не просят, как мы видим. Единственное, что они просят, не лезьте к ним, к себе, чтобы они не лезли. Вот и все. Конечно, выживем. Асан, как вы? Отлично, Абдулаев. Как сам? Я сам, да, осетин. Отлично. Сога, если ты в России, то ты подвергаешь себя опасности, поверь мне. В чем военная причина поражения чеченцев в войне за независимость? Ну, причина в том, что фашистская Россия слишком сильна, и мы, на мой взгляд, конечно же, мы готовы были сражаться, но когда была внесена смута между нас разделили по религиозному принципу, по политическим взглядам, ну и так далее, и так далее. И во вторую войну мы вступили в войну, на мой взгляд, я это уже высказывал, это мнение, мы вступили в стратегически проигранном положении, стратегическим проигрышем мы уже были, вступая в эту войну. Если нам не поможет мир, нам очень трудно будет что-либо сделать и вырваться из-под оккупации фашистской России. Отлично. Все отлично, Сога. Тогда добро пожаловать. Добро пожаловать. Арцуев, был ты в Дагестане? Конечно, был. Конечно. Привет из Франции. Привет, Франция. Хаймарс. Нас разделили на Ахлюсунна и на ваххабитов. Ахлюсунна это и есть ваххабиты. Нас делили, ну, смотрите, просто делить это тоже недостаточно. Просто нас поделить тоже нельзя было. Нас нужно было убивать и делить. Убивать и делить. Подкупать. И среди нас были предатели. Как мы знаем, понимаете? Среди нас были предатели, которые очень большой вклад внесли, друзья. Большущий вклад внесли в дело, чтобы мы проиграли. Ну, чтобы не тоже проиграли, чтобы оккупировать нашу территорию. Мы не проиграли. Пока ты не сдался, ты не проиграл. Мы, те, кто вот тут находится, тот, кто потом посмотрит, или тот, кто не посмотрит, ну, в душе не сдался и не смирился, что все, мы теперь часть России, теперь там Ичкерии нет. До тех пор, пока в душе, в сердце этот человек за собой не признает, даже если он на словах это говорит, даже если он в тюрьме находится, мы не проиграли. Если посмотреть на этнические карты Кавказа 19 века, на английском или французском, там нет ингушей, но есть чеченцы. То есть ингуши раньше считали себя частью чеченского народа. Да, республиканцы, так и было. Но
Так сложилось. И это тоже вина русских, которые нас разделили. Но выбор ингушского народа мы уважаем. Хотят они жить отдельно, пожалуйста. Хотят быть отдельной нацией, пожалуйста. Никого мы не можем удерживать насильно. Южная Осетия, Абхазия — это как Крым. Все убили русские, ничего в городе нет. Осколки старого СССР. Какая еще Палестина? Газа и Вестбанк — это Израиль. Республиканец, трудно с тобой не спорить. Самур, трудно с тобой не согласиться. Внутреннее дело Израиля, да, не будем лезть в внутреннее дело Израиля. Сами евреи разберутся. Вроде как, кроме чеченского народа, никто независим не захотел. Адыги, большинство в диаспоре, земли отняты, лезгины разделены между двумя странами, а другим, похоже, и независимость нет потребности. К сожалению, Евгений, ты прав. Если не поздно, сегодня еще вопрос. Могли ли чеченцы планировать захват школы в Бессане, и какой комитет в Ичкерии управлял вопросом террора? Ну, у тебя вообще, конечно, мощное. Никакого комитета по управлению террором у нас не было, во-первых. Во-вторых, спланировать могли ли чеченцы? Шамиль Басаев сказал, что он планировал эту операцию. Мы его на лжи ни разу не ловили, правильно? Поэтому не верить у меня оснований нет. Это был шаг отчаяния, акт отчаяния, к большому сожалению, большущему сожалению. Но в защиту своего народа могу сказать, что Бесланская школа номер 1 была, номер 1 этой школы, обозначение, была 226-й школой, которую уничтожили. Потому что 225 школ до этого уничтожили в Чеченской Республике вместе с детьми, вот с таким количеством погибших детей, людей. И таким образом, ужасным образом, просто трагическим способом погибли все, почти все, кто там присутствовал, как вы знаете, как хамасовцы, взяв людей, женщин, не сбежали никуда, остались и погибли. При всем при этом в защиту могу сказать, что не в защиту, а сказать, что отношение к осетинам русские, Путин и КГБ, ФСБ показали, вот верные сыны России, осетины, как относимся мы к вам. Мы чурок, тех, кто захватил этих детей, и вот этих, тех, кто внутри, всех чурок мы считаем одинаковыми. И просто с огнеметов и с танков уничтожили. Они могли неделями, месяцами с ними вести переговоры. Они угодно, все что угодно можно было говорить. Можно было забалтывать, можно было на что-то идти на уступки, где-то отступать. Через 3 дня все просто залили огнем. И это говорят осетинские женщины. Матери Беслана есть такая организация. И Европейский суд по правам человека. Это сделали русские. Ни один тот, кто там находился, там был и осетин, как мы знаем, и ингуши, и чеченцы, и другие были. Ни один из них не убил ни одного ребенка. Несколько человек, мужчин, они расстреляли. Поэтому вот как-то так, Леон, как-то так. У тебя конкретная позиция. Аллаху мяшлил вол, дерес хуйль, дерес ху масурил дой хвадал, мокши мяши. Так, разделяю власть. Да, салам всем, салам. Не надо лезть в внутреннее дело Израиля, Бог Хаймарс. Да, Хаймарс, я с тобой согласен. Оружия было так много, что создавалось бесчисленных групп со своими амирами и командирами. Но нет, это не в этом. Оружие должно быть. Оружие, армия должно быть. В каждом доме должно быть оружие. Я так считаю. Я правозащитник. Я гуманист по большей части.
И я при всем при этом считаю, что в каждом чеченском доме, гражданина Чеченской Республики Ичкерия, если у них есть справка от нарколога, не липовая, настоящая, и есть от психолога справка настоящая, и оружие хранится, как и положено, в сейфе, магазин отдельно, оружие отдельно, в каждом доме должно быть. И не должно быть ограничения ни на какое оружие. Ну, кроме, может быть, гаубиц каких-нибудь там, танков, пушек, там еще чего-то. Вот что я считаю. Ва алейкум ассалам, мозговой шторм. Другие не знают, что можно закон получить нельзя. Они тупо идут в алфавит, я думаю, что они против России. Пчелы догадываются о существовании пчеловода. Да, Россия свои русские взрывает ради необходимых целей. Вспомните, взорвали дома, чтобы вторгнуться в Ичкерию. Да, еще хотел спросить, диаспоры черкесы там и здесь, в Европе, они разве не хотят независимости и освободить свои земли? Наверное, хотят. Чеченцев 3 миллиона человек. Альберт IV, вы не могли бы привести ссылку на ваш источник? А так я могу сказать, что у нас 30 миллионов. Что мне мешает? Аса иде дочери йох питне хюгю ЧДП чурбешен хуна люш хюга цен люш. Он именно из этого меня и возненавидел, что я сделал ему замечание, что он раздорность, он еще и ябеда. Я помню, Амзат. Договори, все, больше ахирваться. В США, конечно, не в каждом доме, но у многих оружие имеется дома. Ну, в США 50 государств, как мы знаем. И в некоторых штатах разрешено, в некоторых запрещено оружие. Поэтому, да, во многих разрешено, в некоторых запрещено, я так думаю. Так що отак от. Олександр Горобець. Зброя у кожної хати, бажаєш бути вільним, тримаю зброю под рукою. Да, только свободные люди имеют право носить оружие. Попробует власть какая-нибудь, попробует президент, правительство, антинародные законы принимать, парламент начать. Пусть придут, не просто толпа выйдет к парламенту, а вооруженные люди придут к парламенту. Вот. Ну, конечно, это должно быть строго реестр, соблюдать строгий реестр оружия, строгий контроль должен быть. Как-то так, друзья. Вообще достойны умять из кучуахила мекшду Амзат. Горькая республика не нужна, есть Кавказский дом. Горькая республика не нужна. Нам оружие не нужно, нам мозги нужны, Бог. Конечно, Дин, без мозгов оружие, конечно, это опасно. Но так, я за то, чтобы было легальное оружие. Жесткий контроль оружия, просто жесточайший контроль. Жесточайший, чтобы участковый ходил каждый там месяц, проверял, в сейфе хранится, как хранится, что делается и так далее. И в случае, не дай Бог, если произойдет какой-нибудь инцидент с применением оружия, чтобы и участковый первый нес наказание за вот эти все деяния. Я полностью за то, чтобы у всех было оружие. Религию придумали для странных людей. Скоро это не будет работать. Мы созданы Богом не быть его рабом, а быть свободными, говорит. Ясно. Справедливчик, ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. ДФТМ ВВВ. Религию, ты говоришь, придумали для стравливания людей. А потом же ты говоришь, что есть Бог. А ты знаешь, что религия, она говорит как раз о Боге. Поэтому не религию придумали, чтобы, на мой взгляд, чтобы стравливать людей, а религией пользуются в своих целях нечистоплотные люди.
на протяжении сотен и уже тысяч лет, чтобы стравливать людей, использовать людей и так далее. Тогда зачем оружие? Для защиты. Для чего оружие? Для самозащиты. Вы чеченцы, зачем там есть американский флаг? Ну вот, чеченцы за Америку. Теперь мы будем поддерживать Америку. Понимаешь? Будем открыто прямо говорить. Некоторые стеснялись, а я посчитал, что я не буду. Ну, нужно понимать, что я за чеченцев. Я за Чеченскую республику Ичкерия. Я ищу союзников. Среди украинцев, среди евреев, среди американцев, среди англичан, немцев, всех. Кроме и русских тоже, кроме имперцев. Кроме фашистских имперцев. Всех я среди них ищу себе союзников. У меня было много флагов сзади. Литовский, латвийский, эстонский, польский. Они сейчас у меня есть до сих пор. Но я правозащитник, и я должен быть вне политики. И я убрал все эти флаги. Но мне было жалко, что такой прекрасный флаг американский висит у меня вот здесь, он у меня висел, вот с этой стороны. И это просто невероятно красивый флаг, и я думаю, вам он тоже нравится. Но меня начали все терроризировать. Почему у тебя американский? Почему ты же ичкерийец? А где ичкерийский? И так далее. Вот опять повесил теперь ичкерийский. И теперь потом надо повесить украинский, надо повесить грузинский, надо повесить литовский, латвийский, эстонский, потому что эти три республики, три государства заслуживают отдельного уважения. Польский обязательно должен, немецкий обязательно. Ну и опять появится у меня новая аллея этих флагов. Поэтому пока остановимся вот на этом. И я говорю, что я это делаю не потому, что я там в политике или за политику. Я правозащитник, и я не делю людей. Ты русский, я тебе помогать не буду. И так далее. Там. И чеченец, я тебе помогать буду. Не делю. Я буду помогать всем, независимо от цен. Главное, чтобы человек не был фашистом. И все. Фашистами у меня особый счет. С фашистами. Как-то так, да, каждый заходит и спрашивает, а почему чеченцы не должны быть за Америку? Америка та страна, которая очень многое может дать чеченцам. Очень многое. И самое главное, она может нам помочь деоккупироваться и привлечь к ответственности тех, кто совершил ужасное преступление против нашего народа. Убил 300 тысяч, 30% от нашего народа. 300 тысяч наших людей. Как-то так. Судный день не спросит, какой флаг. Ну ладно, все, не будем. Давайте про Украину говорить. Мозговой шторм. Он за стандартные просто юртхо. Бан тебе, да? Стандартные вот эти выпады. В мире нет справедливости. В мире нет справедливости. Это правда. У всех оружие не нужно нам. Будут понты и показуха. Не будет. Ношение, например, должно быть скрытное, если разные же есть. Закон принимается. Например, автоматическое оружие нельзя носить. Или если носить, то магазин должен быть отдельно. Например, если у тебя пистолет Стечкина какой-нибудь или Глок какой-нибудь, Стечкин у нас не будет, автоматический, если пистолет, то магазин вынимай, пожалуйста. Вот. Ну вот какие-нибудь такие, ну, на разных странах есть примеры этому. И можно просто подойти к этому вопросу и очень грамотно все сделать. И если человек засветил где-то оружие, где-то достал, стреляет там и так далее. И еще я за то, чтобы на свадьбах перестали стрелять. Ну, по крайней мере, из боевого оружия стрелять. Пускай специально для свадеб делают какие-нибудь там травматические или там шумовые и так далее.
нужно строго запретить, мне кажется, потому что очень много инцидентов происходит на свадьбах, и люди и выпившие бывают, и еще что-то бывает, и так далее. Оружие нужно не для понтов, не еще для чего-то, а нужно для самозащиты, только лишь для этого. И только у свободных людей оно будет. И оно должно быть. У каждого чеченца на боку должен быть пистолет, я считаю. И у чеченки он должен быть, я считаю. И так должно быть до конца света. Чеченцы свободный народ и должны всегда иметь при себе оружие. Я считаю, так это должно быть. Поэтому нужно очень наказывать нужно. Те, кто на свадьбах стреляет, те, кто понтуется, особенно молодежи, это у них это очень распространено. Хочется где-то выкаблучиваться и так далее. Ага, стреляешь на свадьбе, а ну иди сюда, давай исправительные работы тебе, в армию тебя на 6 месяцев. Будешь, давай там картошку чистить будешь, или по горам бегать будешь с автоматом. Стрелять хотел, все. И никаких свой, чужой, там, родной, родственник, сват, кондрат, ничего нету. Есть закон. Диктатура закона должна быть. Четко должен быть закон. Выстрелил на свадьбе, я против категорически похищения невест, стрельбы на свадьбе. Не нужно этого делать. Категорически это не нужно. Что представляет угрозу для окружающих, жизни, здоровью, категорически нельзя делать. Вот я за то, что это закон должен быть. Хочешь пострелять, иди на стрельбище, стреляйся, вдоволь настреляйся. Одного оштрафуют, сразу вот изъять оружие, если на свадьбе стрелять. Например, я как пример это приведу. Изъять оружие, 6 месяцев, иди в армию, давай будешь там родине долго отдавать. И еще штраф наложить на него какой-нибудь большой. Ну, если в армию, то, наверное, штраф отменяется. Ну, как-то так, да. Все, один сделает, второй сделает, третий сделает, а четвертый уже подумает. А нет, я больше так делать не буду. Дик штраф ты, и дик 10 тысяч евро, да, чухай, и кайцах усарячен. Тогда будут за языком следить, если по разрешению оружия будет. Конечно, это все, оружие очень дисциплинирует людей, да и очень дисциплинирует. Но нельзя так, чтобы это было бесконтрольно. Бесконтрольно это уже преступление. Это уже категорически нельзя. Я умираю, не увидев свободу. Байсангур. Он дал маршал дуэль, мог шула. Но он мацлиру цагасон, а ему было цагасон. Но если 3 года ты проживешь, он вой машу гурю вой цахирду. Дал мула. Мелдуха хоша духом. Дал мула, может и раньше. Так, да. Асан, что за непонятки с финансовой помощью Украине? Асан, пускай для свадеб делают оружие хлопушки. Вот я про это как раз и говорил, справедливый человек. Пусть, если нужно пострелять, шум там произвести и так далее, ну, постреляйте таким холостыми там или еще чем-нибудь. Вот как-то так должно быть. Что за непонятки с финансовой помощью? Ну, это политика украинской власти, которая вот все эти 2 года широкомасштабной войны грабила и разворовывала. К большому сожалению, я сейчас не хочу говорить имя этого человека, его и в живых сейчас нет, но все равно не хочу говорить его имя. Украинцы, которые здесь занимались волонтерством, там, 3-10, тоже грабили, тоже прикарманивали деньги. И когда я узнал об этом, там небольшая сумма, 500 евро всего было, которые мы собрали, ну, прикарманили. Все, больше я даже не задумался. Для нас, мы, как вы видите, денег у нас особо много нет. И 500 евро человек прикарманил просто. Ну, и дешевые отмазки пошли и так далее, и так далее.
И, и коррупция это большая проблема, это бич просто. Если не исправить проблему коррупции в Украине, ну да, тогда все отвратительно. И не только в Украине, и в Чеченской республике Ичкерия нам придется с этим бороться и так далее. Ну, нужно жестко в этом плане бороться. Помощь Украине будет. Я очень надеюсь на то, что пятая колонна, агенты КГБ будут зачищены в Украине. Работа ведется, не так сильно, как хотелось бы, мне, по крайней мере, но работа ведется, и она будет доведена до логического конца. Украина станет супер современным европейским государством. Это вам 100% я гарантирую. Далмула. И Украина победит. Ашкамале. Коррупция пожирает страну изнутри, да? Именно так. Вроде бы Столтенберг говорил, что 90% финансовой помощи Украины оставались в Америке, открывались рабочие места в США и так далее. Ну вот, что-то произошло. И по всей видимости, ну да, проблема, вот это да. Ну, а что, война? Как бы чего мы хотели? КГБ бросило все силы против Украины. Конечно же, это не так легко. Когда РФ денацифицирует, никому не надо будет оружие таскать с собой, наступит рай на земле. Денацификация РФ, она обязательна, и это главное, что произойдет в ближайшие 3-4 года, скорее всего. Но дело в том, что кроме Российской Федерации есть ваше правительство. Вы избираете это правительство. Есть люди, которые за власть мать родную продадут и сидят ее, зажарят и сидят. Есть такие люди. И в каждом народе они есть. И это правительство, его нужно держать в ежовых рукавицах. С ним не нужно цацкаться. И назначили, платят зарплату, паши. Это должен быть такой человек. А если же он все-таки решит, что вот он теперь король, а не избранный народом человек, или кто там, халиф, и кто-то имам, Махди, там, кого они там себя, аятолла, когда становится. Вот тогда оружие нужно. Если есть оружие, его народ, у которого есть оружие, его правительство очень-очень внимательно к проблемам, к несправедливости в своем государстве, внутри своего народа. Поэтому чеченцам, я считаю, должно необходимо просто, что было. Не знаю, как другие народы решают. Я могу говорить только за чеченцев и только свое мнение. Мое мнение, что для чеченцев нужно оружие. Поклянись мамой, что Украина победит. Сократ, зачем тебе мамой клясться? Предположительно, в январе 2024 года, если Конгресс не одобрит, то помощь от Америки перестанет поступать. Да, это так, да. А если бы с коррупционерами боролись бы, расстрелами, тогда бы Запад сам начал из-за этого тревогу бить. Но расстреливать не надо, справедливый человек. Расстреливать я вообще против смертной казни. При всем при том, что я за ношение оружия, я против смертной казни. Если чеченец убьет гражданин Ичкерии убьет гражданина Ичкерии, ну, там, жестоким способом, 2 или более лиц он убьет, и ему полагается пожизненная, высшая мера наказания, то я за то, чтобы заменяли
на пожизненное лишение свободы. Потому что жизнь давать и забирать может только Бог. Людям это право не дано. Пусть он сядет в тюрьму, он больше не представляет ни для кого угрозы, сидит в тюрьме и все свои дни доживает в тюрьме. Поэтому к чему это? И если коррупция, про расстрел за коррупцию мы говорили, расстреливать не нужно. Нужно штрафовать, конфисковывать имущество, сажать. Вот что нужно делать. Расстреливать не нужно. Есть более человечные способы наказать преступника, чем расстреливать его, как в Китае. Как-то так, пьем. Я за то, чтобы никогда вообще люди не убивали друг друга. Я за то, чтобы чеченцы не убивали друг друга. Сегодня я столько это вижу, при том, что у нас уже в клинч вошло все дело. Я за то, чтобы чеченцы не убивали чеченцев. Я за это. Хотя эти чеченцы, если им уже заплатили за меня, с удовольствием меня убьют, чтобы заработать эти 2 копейки, которые 100%, если это произойдет, станут им комом в горле, и они, и их дети, и они этим подавятся этими деньгами. По крайней мере, я буду об этом молиться. В шариатском государстве не бывает такого, чтобы народ вышел против власти, особенно с оружием. Даже есть фетва, чтобы мусульмане якобы не имеют права митинговать. Но эти фетвы мы должны тоже разъяснить нашим людям, что эти фетвы выносятся какой-то Саудовской Аравией, которая абсолютно тираническая, авторитарный режим, который убивает своих критиков, как журналиста Хашоги, например, и так далее, и так далее. И их фетвы, метвы, они нас не интересуют. У нас должны быть свое религиозное управление, которые должны нам фетву выдавать. Коран, он послан всем людям на земле, и Коран люди умеют читать, толковать, разъяснять, объяснять. Это должны быть чеченцы, которые это будут делать. Причем не связаны ни с какой разведкой. Чисто на чеченцев они должны работать. За чеченский народ они должны работать. Чтобы, если мы окажемся в какой-нибудь беде, по его этим его наставлением, чтобы он с нами был в этой лодке, чтобы он не сидел где-нибудь в Саудовской Аравии или где-нибудь там в Египте, а сидел с нами и расхлебывал вместе с нами, чтобы мы могли спросить с него. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Аллах, Казахстан. Украина в такое время лучше бы ужесточить внутренний режим. Воровать в такое время в собственной страны — это уже не коррупция, это измена. Абсолютно, Жень, абсолютно так. Если Украина не переведет экономику ВПК на массовое производство оружия, будет печально. Леонид переведет. Я вчера смотрел «Голос Америки», там уже совместно американско-украинские военные компании будут производить оружие в Украине прямо. И мы знаем, что еще, кто же это был, но кто-то из англичан, из британцев тоже призвал британские оружейные фабрики, заводы открывать в Украине. Поэтому все нормально, Украина без оружия не останется. Преступник всегда найдет оружие, для этого ему не нужно разрешение правительства. Честный человек не может позволить себе нарушать закон. Вот поэтому надо легализация на ношение оружия для всех. О, Андро, свой человек. Да, нужно оружие. Свободно, конечно, это должен быть еще раз и 100 раз. Самое главное в этом моменте, в этом деле, самое главное,
принцип – это контроль за вооружением. Абсолютно, стопроцентный должен быть контроль. За каждым патроном должен быть контроль. Это нужно довести до автоматизма. Но оружие должно быть у всех. Если психически человек здоров и не болеет наркоманией, то человек имеет полное право, и мужчина, и женщина имеют право хранить, носить и оружие там, и так далее. Так, любое современное так называемое шариатское государство живет только благодаря нефти и газа, говорит справедливый человек. А как безоружные мамки могут убить гибню? О чем так? Асан, ты намеренно совместил полоски на флаге США и Ичкерии? Ну, наверное, не знаю. Наверное. Так, ассаламу алейкум, Асан. Ва алейкум ассалам, бек, машволь. Нам, Кавказу, не нужны ни русский мир, ни арабский мир, ни шариатчик. Мы хотим демократию, учить английский или французский, сотрудничать с западным англосаксонским миром, строить цивилизацию на Кавказе. Абсолютно так. Ты, по-моему, республиканец, специально все, что мне нравится, говоришь. Давай за тебя республиканец сделаем. Ашмоль. Да. С Хашоги это было не убийство, а разбор критики по частям. Просто заодно разобрали по частям и самого критика. Смешно, конечно, Жень, да, ну юмор черный. Да-да. Разделали просто, ну, не просто убили, а еще решили это сделать, чтобы не осталось следов. Кавказ един, все братья. Абсолютно так. Кавказская нация. Ферантино, Наполи. Абсолютно с тобой согласен. Джахар Дудаев и Зуят Гамсахурдия говорили о кавказской нации. Абдурахман Автарханов, профессор, писал об этом. И мне эта идея очень нравится. У нас и менталитет, и многие вещи очень схожи. И живем по соседству. И нам никуда друг от друга не деться. Нужно созидать, развиваться, двигаться в сторону Запада, цивилизации, Европы. И развиваться. Это единственный выход из сложившейся ситуации. Асан, почему ичкерийцы против Израиля, а не против Хамаса? Серый, ты глубоко ошибаешься. Ичкерийцы ни в коем случае, ни в коем разе не против, хотя есть против кто? Израиля, не будем отрицать, но не за Хамас. Есть люди, которые там имеют претензии к Израилю, что считают, что Израиль нам не помогал точно так же, как и весь мир нам не помогал, и что и не поможет нам Израиль, и так далее, и так далее. Мы знаем, что мечеть открывалась, российская, кадыровская там, и так далее, и так далее. Это мы все фиксировали, и некоторые очень на это имеют обиды. Но мы не за Хамас. И вот эти даже люди, они не за Хамас. Потому что ни один уважающий себя чеченец, ичкериец не может взять на себя, разделить ответственность за этот ужасный, подлейший террористический акт, совершенный ублюдками из Хамас. Потому что никогда за столько лет, веков войны с Россией мы не убивали женщин, детей, стариков. Безнаказанно, просто так захватить, убить, просто расстреливать, ну, как в тире людей. Вот этого не было. Никогда этого не было. И мы никогда не возьмем на себя ответственность, не разделим ответственность с этими террористами, моральную ответственность, взяв на себя вот это. А так, да, есть люди, которые не поддерживают Израиль. Но я вам скажу, что по большей части, ичкерийцы поддерживают, Израиль поддерживают, хотят дружбы, связей с Израилем,
с евреями. И если вы обратите внимание, у меня на канале много евреев. У меня в Facebook много друзей евреев. И эти люди абсолютно искренне, честно и грамотно поддерживают нас в нашей борьбе. И я искренне им благодарен за это. Искренне. Могу обещать ответ, такую же поддержку своей стороны. Опять же, если, например, чеченцы будут там сносить там, женщин, детей подряд, все, я уверен, евреи не будут поддерживать нас в этом. Если мы будем женщин, детей, стариков убивать. Поэтому и они тоже будут за справедливость. Если мы были бы неправы, вот мои друзья здесь, которые подписчики, которые тут есть, они бы не поддерживали бы нас, если мы были бы людоедами, как Хамас, например. Они нас поддерживают, потому что они видят нашу правоту. При всем при этом они видят тот антисемитизм, который льется под чеченскими никами. На самом деле чеченцами, это тоже факт, который нельзя, но большая часть это нагнетается, как между чеченцами и ингушами, когда это было. Чеченцы и ингуши сидели, раскрыв рты, и удивлялись, как чеченцы и ингуши, под никами чеченцев и ингушей, люди друг друга такую грязь и мат друг на друга уливали, что все сидели, и уже чеченцы начали, и ингуши начали записывать видео, что ингуши мои братья, ингуши начали говорить, чеченцы мои братья. Вот как-то так, чтобы было понимание, что работает фабрика троллей, ведется активная работа. Ну вот как-то так идем. Будем надеяться, что разберемся со всем, да, разберемся аккуратненько. Поэтому мы не против Израиля. Я с Израиля родом, с Кавказа. Спасибо тебе. Спасибо, чертовка. Классный ник. Я грозненский жидкий. Я помню, Серый, что ты еврей. Я помню. Грозненский, значит, наш. Да. Как они выявляют по комментариям людей, если не трудно, расскажи. Кого выявляют? О чем ты? Алейкум ассалам. Бюстикхиль Асламбо. Где посмотреть видео, где Хамас убивает израильских детей и женщин? У меня есть это видео, я получал от евреев это видео. Если ты чуть-чуть полазишь, сейчас просто это выкладывать, это видео нельзя, потому что это очень жестокие сцены. Ну просто вот так убитые просто люди лежат. Вот я тебе, если поверишь мне на слово, я тебе расскажу. Женщины, там есть такой как шатер, там продаются там напитки разные там и так далее. И просто вот так расстреляны они. Вот, ну, как упали люди, так и лежат. Вот там, тут, короче. Ну, это вот про женщин там и так далее. Потом есть убитые дети. Это тоже правда. Есть этого видео у меня нет, я видел видео. Также есть факты, как бы это исламский джихад, братья мусульмане, да, названия такие, абсолютно лицемерные, по дискредитации ислама, мусульман и так далее. Никакого отношения они не имеют к моему исламу. Есть факты изнасилований. И вот такие вот тоже факты имеются. И это целое там расследование ведется с доказателями, жертвами и так далее. Просто знаете, когда ты веришь в одну пропаганду, и ты привык в это верить, и когда тебе говорят, ну вот смотри, это же было. Не, вы начинаете факты отрицать. С вами невозможно спорить, вам ничего нельзя доказать. Когда вам что-то факты говоришь, вы не, это не может быть. А видео убитых женщин, мужчин, молодых людей, безоружных, просто они, я не знаю, это где происходит, ну просто вот так расстоят. Ты сам, наверное, видел, как они заходят и там, например, вот стоят кабинки туалетные. Это мирная тусовка где-то какая-то у них там была. Просто идет вот эти кабинки пластмассовые туалетные, он в них стреляет подряд. Ну так, вдруг там кто-то спрятался, чтобы его убить. Не ходить, не открывать двери и так далее. Ну там много чего есть.
Это не выдумано, не высосано из пальца. Поверьте, это не высосано из пальца. Но вы не верите, если Израиль все свои войны вел именно вот с такой позиции, то он всегда был прав. Я просто не вникал в эту историю их, я не изучал этот вопрос. Но если этот момент, который я его разглядел, изучил, посмотрел, пообщался, если же все эти предыдущие войны, которые были, а мы знаем, что в 1947 году на них напали, в 1948 году на них напали 5 или 7 стран, да, мы же знаем, не евреи же напали, правильно? Евреи сказали, им сказали, давайте арабское и еврейское, стройте государство. Ну, евреи согласились, у них выбор особо невелик был, есть возможность создать свое государство. Вот они его создали. Арабы сказали, нет, мы не согласны. Вот я считаю, что это первая война. В другие моменты я не знаю. То, что евреи жестко себя ведут, это я тоже признаю. Вот сейчас то, что происходит в секторе Газа, очень жестко. Ну, видимо, по-другому не понимают. Мне очень жаль, еще раз, я искренне соболезную всем женщинам, и арабским, и еврейским. Абсолютно, мне без разницы. Женщина, ребенок не должны погибать на войне. На войне должен погибать по закону комбатант, который взял оружие и готов воевать, убивать и сам погибать. Вот они должны гибнуть. При всем при этом, за всю историю вот моей жизни, скажем так, не будем дальше заходить, я думаю, и раньше этого не было. Так коридоры давать, гуманитарные паузы давать. Я не слышал, чтобы русские давали коридоры, гуманитарные паузы. Коридоры давали, правда, потом расстреливали эти коридоры. Как себя ведет Израиль. При всем при этом его критикуют, и надо критиковать, чтобы были в рамках, потому что военные, они, если чувствуют победу или там запах крови, их иногда трудно будет остановить. Поэтому и критика нужна, и контроль нужен, и так далее, и так далее. Но Израиль прав. Израиль прав. Израиль нужно, чтобы арабские страны соседние признали Израиль и перестали на него нападать. Абсолютно. У него нет выбора просто. Вы не можете загнать куда-то я не знаю, в море людей и сказать, все, у вас нет права на существование. Есть. И чеченец не может отказывать ни Израилю, ни курдам, только в угоду турков там или в угоду арабов отказывать Израилю, там, курдам в праве на государство. У чеченцев ни у кого нет этого права, а у чеченцев подавнее нет этого права, потому что нам отказывают в этом праве. И тот, кто хочет себе это право иметь свое государство для безопасности. И для чего Израилю нужна страна? Чтобы их не сжигали в печах, им нужно. Вот у них такой вот нехороший опыт в жизни появился. И у нас такая, и у курдов такая же ситуация. У многих, ну не многих, есть народы на этой земле, которые вот сильные государства, сильные там соседи не дают этого возможности. Поэтому я считаю, что Израиль имеет, не то что имеет, он будет, 1000 лет он будет. Нравится это кому-то, не нравится, вам всем придется, нам всем придется смириться, кому-то радоваться и жить с этим, никуда не деться. Израиль изначально лишает возможности защищаться. Когда защищается, все говорят, как так, ах ты, еще и защищайся. Это именно то, что говорили чеченцам, чертовка. Именно то, что говорили нам. Нам говорили, вы что, вам нельзя защищаться, вы же дикари, вам ничего не надо, вы плохие люди. Вам не надо, вы должны слушаться русских. Вот что нам говорили. Так, мы уже мы уже 2 часа в эфире, друзья. Я не еврейка, я осетинка, живу в Израиле 12 лет. Отличный, добрый, сплоченный народ. Отлично просто, отлично. Вот тебя занесло, чертовка.
Живешь в Израиле, сама осетинка, а родом из Карачаево-Черкесии. Полный интернационал. Все, рад тебе, сестренка. Рад, что зашла. Так, железобетонно. Да, Хамзат, абсолютно так. Абсолютно. Друзья, давайте закончим тогда наш этот... Закончим сегодняшний стрим. Может быть, завтра еще мы выйдем в эфир. Может быть, нет. Следите за анонсом. А так, в воскресенье на чеченском языке жду вас. Тебя давно смотрю, еще на ютубе, когда ты вещал. А я и сейчас на ютубе вещаю, кстати говоря. У меня идет и в ютуб, и в тикток идет стрим. На этом я свой стрим закончу, друзья. Сейчас зачитаю комментарии очень интересные, как обычно, в принципе, от Жени. Ирану, России и другим кукловодам арабов в Газе, Иудеи и Самарии нет дела до самих этих арабов. Вбухивают в них деньги только как в живое оружие против Израиля. Причем, Жень, знаешь, что сейчас начали говорить? Что нужно уничтожить этот Хамас. На российском телевидении начали говорить, что Хамас это зло, это нужно, это террористы и так далее. Попользовались и все. Чус, как говорят немцы. Всего самого хорошего. Слава Украине. Все будет Ичкерия. Господи, благослови Америку. Мир Израилю. Мир арабам Палестины. Всем мир, друзья. Всего самого хорошего. До свидания. Спокойной ночи. Адикюэль марш оэль. Русскоязычных жду в понедельник. Адикюэль бюстехалюэль марш